Мы выполняем задачи, мы выполняем приказы. То есть, чтобы не сойти с ума, там был хороший совет, мы парнишку меняли, он говорит, ребят, вы не сидите просто как бы, а вы живите этим. То есть пусть у вас будет быт, там сходите, сделайте чай, там прошли, там, что-то узнали, там где-то патроны подняли. То есть этим надо жить. Потому что в другом случае, когда ты будешь просто сидеть и себе там вот эти мысли накручивать, страх, когда тебя полностью возьмет, ну, то есть это добром не закончится. Ну и вот так постарались к этому нормально влиться в эту атмосферу. Просто держали позиции, выполняли задачи, поддерживали друг друга. Ну это вот как-то так. Но это, конечно, не передать. Насколько вот та атмосфера, насколько это такое, эти руины, оно все простреливается, абсолютно все. Ты когда по тебе бьют танковые снаряды, ты просто прижимаешься к полу, нету даже укрытия. Там вокруг гипсокартон. И единственное, мы были получается в мытном видел, И там эти конвейеры, где... На которых передвигали, передвигаются сумки. Это конвейер, он ну, размерами по пояс, и там металлическая такая конструкция, и вот под ней можно ну, прятаться. Это единственное, что тебя спасает. Вот эти 3 мм металла с одной и с другой стороны. Вдоль него ну, мы лежим, то есть спим, несем службу, отдыхаем. Это все вот на, на вот этом вот промежутке. Потому что там ну, насколько было такое, что резко взрыв, резко осколки. То есть постоянно надо быть в тонусе, быть внимательным. Ну и понимать, что, допустим, тут не только как бы твоя жизнь, а от тебя еще зависит жизнь твоих товарищей. То же самое, как моя жизнь зависит тоже и от них. То есть там вот как все как единое целое, и понятно, что всем плохо, всем страшно. Но задачу надо выполнять. Это не передать, на самом деле, это совсем другой мир. Мы т... Я тогда туда приехал, не обстрелян. и там я увидел, там, как по тебе стреляются всего вида оружия, с гранатометов, с агсов, с пулеметов, с минометов, и грады были. И ну, самое страшное, это, наверное, танки были. Там действительно такая проблема. И как бы и ты туда приезжаешь, заехали. Самое страшное тоже было туда приехать на технике, потому что дорога полностью простреливается. То есть там ребята в полном окружении, и там два здания под нашим контролем. Тогда, когда я еще приехал в новом терминале, первый этаж был наш, второй наш, а на третьем сепаратисты были. И да, мы приехали, мы как узнали, конечно, я тоже так в шоке был. Вообще был от обстановки полностью в шоке. Когда еще узнал, что сверху там враг, то есть в подвалах тоже враг, и вокруг все это, ну, они полностью у них позиции, огружают здания, все простреливается снайперами, конечно. Ну и вот тут дальше уже, конечно, работали. У нас были у каждого свои позиции. И все, так сказать, держали оборону. Элементарно просто, чтобы понимали, какие там условия. Это здание, ну, вот именно наш зал, он горел. Он был из, там много стекловаты было. И эта стекловата перегоревшая, был просто слой пыли вот этой. И ты когда, ну, садишься, все, она подлетает, и на коже большие раздражения от этой стекловаты. А ты в этом спишь, ты в этом ходишь, потому что ее там просто, ну, море этой пыли мы уже убирали там, когда были такие затишья там, все, потому что, ну, этим дышишь, это очень тяжело, грязные все там такие были. Каждый день, ну, ситуация вот совершенно разная. Они пытаются какие-то тактики там ну, как-то по-новому по обстреливать. То есть там каждый день там был по-своему. Элементарно э, была такая ситуация, когда э, вечером они начали обстреливать, и у нас загорается обшивка этого терминала. Он начинает гореть и э, яркий огонь, и он освещает эту местность, то есть само терминал. Так ночью там у нас же... Мы не пользуемся ни фонариками, ни То есть э, полная темнота, чтобы никто не видел там ни позиции. А тут им освещают... Им тоже тяжело целиться, потому что тоже ничего не видно. Э, ночников, тепловизоров у них также мало. А тут ситуация была. Огонь горит, все освещает. И они просто как начали бомбить вот с 8 часов вечера и до трех часов ночи, слава богу, впервые за, там, это был пятый вроде день, и на пятый день пошел дождь. То есть так они это все видели, и они стреляли, ночка такая веселая была. Ты сидишь, эти пули над головой, все, ты э, полностью ну, ждешь, там, чтобы отбивать атаку, если они пойдут. Они все прекрасно видят, они себе сдалека целятся, стреляют со всего вида оружия. И тут пошел дождь, и этот дождь потушил этот пожар. И сразу свет погас и все они перестали стрелять То есть на фронте есть такое правило ни слова о политике ее не вспоминать потому что там совсем это не передать там совсем другая атмосфера там смерть э, ходит вокруг тебя там погибают люди там ты видишь когда на глазах там парня отрывают обе руки это это все происходит в метрах от тебя и что-то думать о политике нету такого мы знаем что вот. Есть мы, нам надо выжить, нам надо выполнить какую-то задачу, потому что, да, вот вроде там мы держим эти два здания, но за этим идут люди в Песках, в других селениях, и которые, их жизни тоже где-то зависят от нас, а тем более наши жизни, ой, как зависят от них, от тех людей, которые в Песках. Это все такой большой коллектив, поэтому о политике ни слова. Понятно, они должны договариваться на, уже на своем уровне. Пока, конечно, у них не получается что-то, смотрю, вообще, но это их работа. Наша работа мы выполняем. Я слышал, конечно, раньше, все наблюдали. Мы за горячими точками всегда наблюдаем, потому что переживаем за парней. Мы все там десантники, там механизированные бригады. Мы как одна семья. Друг за друга переживаем. Я тогда, я еще не думал вообще, что я могу попасть в аэропорт. Мы тогда тоже за парней переживали, там были десантники, новости смотрели, я тогда услышал первое слово киборги. Потом уже, когда я был сам там, я понял, что когда за 9 дней ты настолько живешь на адреналине, организм, там я обитался, наверное, раз в сутки на самом деле. И нисколько там не то, что там может... Там, потому что часто обстрелы, все. Оно просто настолько на адреналине, что оно и не хочется так. Раз поел, попил чай, там побольше сахара, чтобы было энергии. И там все на адреналине, постоянно на износ, там постоянно бомбят с разного вида оружия. И, ну, психологически это тоже, когда так -то, осколки постоянно над головой пролетают. И организм просто настолько на износе. Ну, я лично похудел на 6 килограмм за эти 9 дней. То есть и потом сон, там, сна так практически его толком нет. Там стоишь свою смену, хочешь поспать, тут начинают, короче, начинаются какие-то бои ночью. Ты просыпаешься, ты стоишь опять на посту, то есть сна как-то какого-то толком нету. И ты понимаешь, что насколько твой организм за эти 9 дней на таком на износе, и ты при этом всем ты нормально соображаешь, ты воюешь, ты где-то перетаскиваешь там еще какие-то ящики там, со снарядами там и тому прочее. То есть потом я уже понял, почему киборги, и почему меня так привязалось. Переживали, переживали с университета преподаватели. А мама не знала, да, она думала, что я в Житомире все время. Я сказал, что нас мобилизировали что мы там сидим в счастье там когда ехал в аэропорт сказал что еду на полигон ответить не могу то есть буду без телефона все нормально а потом буквально за три дня вот до отпуска тоже чудом так попали в отпуск она узнала по фотографии там Сергей лойко приезжал корреспондент сделал фотографии она увидела фотографию где я в аэропорту <laughs> разбомблен на конечно был в шоке ну, слава богу, тут через три дня нам резко дают отпуск. Мы приезжаем, то есть я приехал, все с большим букетом. Мама, я живой, я целый, я на месте. То есть, ну, так, конечно, мало кто знал. Друзья переживали очень сильно. Если ты не стреляешь, будут стрелять в тебя. То есть мы просто давали ответку, э, так, чтобы я там хотел там кого-то там убить, и злость меня такого нет. Конечно где-то мне с какой-то стороны их тоже жалко. И там люди, там есть наемники, есть местные. Местных особенно жаль, потому что их они реально обманут, их кидают на мясо. Это что самое такое дикое. Вот мне их реально не жаль. Да, мне не жаль людей, которые приезжают с соседнего государства с оружием. Да, тут как-то, в принципе, своя голова на плечах. Зачем ты едешь в чужую страну, да, там наводить какие-то порядки. Ну, стрелять приходилось, потому что там был только либо он, либо ты. Другого правила там, конечно, нет. Там ты понимаешь, что человеческая жизнь на самом деле, как говорится, стоит пол копейки. То есть, вот это самое страшное. Обычному человеку это не понятно. Мне этого не было понять, да? Вроде ты растешь, там заканчиваешь школу, университет, работа, ты обязан там родить детей, там построить дом, пенсия. А на самом деле человеческая жизнь ничто. Особенно когда люди с автоматами и когда за ним нету закона. То есть он что хочет, то и делает. Кто-то не понравился, проще проблему убрать, все, человека нет. Это, конечно, это страшно. Для меня важно, чтобы люди не брали в руки оружие это неправильно, это противозаконно. И так я, в принципе, люди, конечно, там более как, ДНР уже не поддерживают, потому что они увидели, чем это все заканчивается. То есть это не просто модно как-то, да, там люди с автоматами Калашникова там создают новую республику независимую, а что это все заканчивается смертями, убийствами, разру, разрухой. И люди, конечно, это поняли, ДНР плохо, но Россия хорошо, Путин молодец. То есть у большинства населения то есть такая позиция. И ну, тоже, вы тоже должны понять, что когда человек, пережив это все, да, вот э, эти боевые действия, там, как он может по-другому на эту ситуацию смотреть? То есть у него есть мнение. Люди, конечно, я считаю, там просто очень много людей ну, обманутые, вот этой вот пропагандой. То есть насколько это мощная штука. И тяжело вернуть там, им доверие. Да, там. Мы же приходим, мы такие же ребята, как и они. Никто не приходит, там, не распинает каких-то детей там, на крестах в Славянске. То есть люди пришли, помогаем там, местному населению. То есть кто понимает это, кто со временем. Но, ну, конечно, большая часть а те, кто по ту сторону, то есть по территории под территорией подконтрольными боевиками, им, конечно, это вообще не понять. Они реально думают, что пришли Бендеры, там, убийцы, наемники американские. И они в это верят. То есть, вроде это кажется такое дико, но они реально не боятся верят. Так что ну, сложная ситуация с населением. Одно знаю точно, никто не хочет там войну. Я думаю, им уже все равно, там, кто, как, там, под, под какой там, да, там, под украинским контролем. Главное, чтобы не было войны. Потому что люди на это насмотрелись, они этого боятся, и они этого не хотят.